Добро пожаловать в настоящий Нью-Йорк. Здесь соперничество становится жестоким. И каждый дерется, чтобы стать лучшим. Проиграешь хоть разок, и ты никому не нужен. Для Шона МакАртура каждый день борьба за выживание. Книги, диски по $20. Что это? Но теперь у него есть шанс. Знаешь, ты классно себя показал сегодня. Настоящее шоу было. Завоевать этот город. Драться любишь? Если надо. Могу помочь срубить 5 кусков. Что, интересно стало? Ну так как, правила есть? Да, проиграешь, уйдешь ни с чем. Иди и заработай бабок. Что-то я тебя не знаю. Ты не обижайся, но и я что-то тебя не знаю. Харви где-то откопал настоящий талант. Он круто дерется. Я Шон. Злая. Похоже на Желаю. Ну да. Довезите ее в целости и сохранности. Спасибо, Шон. О, ты назвала меня Шоном? Это радует. Спокойной ночи. Теперь с каждым боем. Большой парень, ты близко не лезь. Спасибо, что объяснил. Он все ближе. Что ты тут делаешь? Да так, проходил мимо. Надеялся тебя увидеть. К жизни, о которой мечтал. Куда едем? Мы едем в Мерси за 100 тысяч баксов. Куда едем, уже не важно. Но у этой жизни своя цена. Эти парни короли этого города. Мы много денег проиграли. Поставили на то, что тебя всуют. В следующий раз ставьте на того, кого надо. В 2009 году. Может, стоит поставить твоего человечка в какой-нибудь из боев посерьезнее? Победителю пол-лимона долларов. Иногда стоит пойти на риск. Что происходит? Я ставлю все свои деньги на то, что ты проиграешь. Есть мечты. Зачем ты это делаешь? Речь о реальных бабках. За которые стоит драться. Думаешь, сам не понимаю, что я никто? Понимаю, я ничего не значу. Ну так вот, я проиграю только тогда, когда меня честно победят. Ченнинг Татум. Терренс Ховард. Не заставляй нас тебя потом искать. Плевал. Бой без правил.